Привет, меня зовут Макси. Мы с мамой переезжаем жить в город к новому папе и его детям. Засмотрите, летающий зуб! Мама счастлива, ну а я скучаю по нашему домику на природе и... А? Кто здесь? Что? Глазам не верю, ты настоящая! Вообще-то я зубная фея! Твой зуб мой билет домой. Да, это очаровашка Гвен. Ну а я Макси. Молочных зубов у меня уже давно нет. Правда? Ну вот. Фея из волшебного мира? У вас, наверное, не такие красоты бывают. Здесь я в шоколаде. О! А дома мне совсем не сладко. Застряла в мире людей. Так и оставайся. Не могу. Если фея надолго задерживается в мире людей, она превращается в цветок. Навсегда? И вернуться домой. Нужно отыскать забытый портал. Он спрятан в древнем дереве. О, нет! Ей помогут храбрость. Как же найти этот портал? Спускайся живо! Нет! Дружба. Она превращается в цветок. Я лето! Скорее, время на исходе! И семья. Кажется, Макси сбежала. А я знаю, куда. Нет, стой! Моя фея-проказница. Что значит молочных нет? Ты мне зубы не заговаривай. Ой. В кино с 23 марта.